Всем привет, друзья! Сегодня мы будем играть 99 ночей в лесу с инопланетянином. Я сам не инопланетянин. И поэтому сегодня наша задача найти крутые сундуки. Например, железные, там золотые, но обычные тоже нам надо будет находить, потому что в обычных есть хорошие предметы. А хорошие предметы мы не получали. Вот так. Ребята, берем это с собой. Сейчас на второй уровень. Пока пошел там сундуки искать. Пока буду железо сундуки добывать. Железо вези. Сейчас. Так. Еще добываем. Ребята, дерево. Дерево — это самое главное. И нам еще не выпало. Ребят, первый раз вижу дерево сломанное. Я сломал дерево и ничего не выпало. Давай это сломаю. Друзья, выпало дерево. Надо просто его посадить и раскачать костер до третьего. Я пошел искать сундуки. Я-то, пожалуйста, тогда вы раскачивал костер до 3. Это, ребят, я же был прав. Такие ебать. Нет, блин. Так, ребята, идем. Тоже размыслим. Так, надо этого надо. Первый нужно свой фонарик все-таки. Нельзя позволить, чтобы нас оставил костер. Инопланетянин спас ребенка, я за. Ура, спас ребенка. Ну, классно, вон, инопланетянин. Так, ребята, давайте сейчас вот так зарубим дерево. Самое главное, что надо садить. Так, ребята, теперь сюда. Надо побольше. Нам нельзя, чтобы костер растаял. Нам надо до 4 уровня хотя бы его прокачать и идти в этот лес. Чтобы стуки дойти. Бьемся. Там покопаться надо. Ой, он пускай идет, а мы как сказать, честно забывать. Это скучно. Сейчас чуть популярно. Же еда. Мне нужна еда, ребята. Что мне сейчас выпадет? Пожалуйста,
Только было что-то хорошее, только бы хороший топор. Фонарик выпал. Ну, не классно. Ребят, вот я бы сейчас костер бы хотел до 5-го уровня. Серьезно. О, ну, тоже. Так, ребята. Четвертого уровня. Ребята, значит, сегодня наш день. Поесть. Нужно надо к костру. Идти поесть. Еда это главное. Надо поесть. И потом уже отправляться в путешествие. Вот так, ребята. А вы думали, как делается? Вы, ребята, думали, как делается? Все же легко. Ребята, вот так. О, смотрите. Мне сейчас было... Так, это железный суп. Не забывать и открыть. Так вы сейчас что-нибудь квартиру там бралась. Я вам лучше пойму. Мы переночуем вместе. Так, мне надо сейчас открыть сундук. Я уже, ребята, еще один. Еще что-нибудь хорошего. Понятно, мы не здесь. Вот это. Фу. Да, ребят, хотя что-нибудь хорошее наш. Конечно, в железном сундуке. Я уже вот другой железный сундук. Ребят, ну это самый хороший. У нас пока нет костер даже 5-го уровня. Теперь хочется. Что сейчас их... Так.
О, ребят, смотрите, а там вулкановый лист. Да его сейчас не возьму, я сейчас сюда. Много ресурсов. Ребят, у меня сейчас мешок, то есть и я могу добывать хотя бы чуть-чуть так запутаться. Чуть-чуть так побольше. О, ребята, вентилятор с собой. Это с собой. Железо не надо. Что сейчас хорошее? Хороший топор. Ну, давайте сильно. Я немножко прокачу. А, это лавовый биом. Все, ну давайте залутаемся. Так, ребята, ходим. И аптечка. Может, ее забывать. Не в этой стороне. Ребят. Ну, зачастую. Ту сторону надо. Давайте трон, не знаю. Повезет. Не все, может, думаете. Повезло. Да, ребят, здесь можете угодно попасть. Канистра с бензином. Нормально. Не всегда. Сейчас всегда. Ребят, шлите кому другой. Поглубже. Заряжается. Значит, нормально. Олимпиус.
Интересно. Пьет такой. Курьер 07 Мать Паттер. Сенат 24. Все, она стерегла ребенка спасибо. Кугнет. И что? Ай. Так, быстрее добываем дерево. А зараз сюда прибежал зайчик. Это 3D. Это килограмм. Ты знаешь, что это делает? Это группа? Это готово? Ну, он слышал, что килограмм, так интересно. Как это сделать?
У нас уже лес прокачан. Ой, прости, друзья, что не говорил. У нас уже лес прокачан. С этим. Простите, еще раз простите. Просто что-то не говорил мне. Ладно, ребят, сегодня мы так поиграли с инопланетянином и так нормально прокачались. И развели костел до 5 уровня. Всем спасибо за просмотр и всем пока, ребята. У меня на голову ударят.